Все было. Ты спрятаться на островке, понятно? Я уже объяснил. Ага, все, поехали. Включаем музычку. Плаваем. У нас не только здесь Непут, у нас также тут еще присутствует Дед Мороз. Вот мы решили так подчеркнуть полугодичную работу Дедушки Мороза и Нептуна и решили их встретить вот в конце июля. Нашлось много людей, которые откликнулись, и вот мы собрали такую бы дружную банду и совместно написали сценарий, совместно отрепетировали, совместно приехали сюда в 7 утра, и вот с 7 утра мы организовываем вот этот праздник. А я круче! Ты жена Нептуна? Да, жена Нептуна, возможно, как вариант. А вообще, я морская сирена. Что вы поете? Они же громко всегда кричат, сирены воют. Сирены воют, а мы усовершенствованная сирена, я усовершенствованная сирена, которая сегодня поет красиво. Да. О, сирены своим пением завлекают моряков. И моряки потом не могут с этого острова уйти, потому что очарованы пением сирен. Вот так. Я птицу счастье свою отпускаю на юг. Теперь сама я пою, теперь сама летаю. Тут помимо Деда Мороза и Нептуна, тут еще очень много разных персонажей. Но хотели немножко, безусловно, юмора внести. Хотели подарить жителям и детям нашего города сказку, радость, азарт. Поэтому вот решили такое совместить несовместимое. Знаете, море, да, копали. Сейчас и в нашем океане появятся острова. А где, далеко нужно было выехать или нет? А вот останки. Наблюдаем, острова. Вот один остров, пусть это будут Карибы. Это Багамские. Я на острове. Это Милекина. Больше Нептун нравится. Почему и смазался в чертика? Просто так. Еще не совсем. Во-первых, вот знаете, когда оно все вовремя и нужно, тогда даже тебе и погода сопутствует. Вот сегодня ветерок, свежо, солнышко светит, много отдыхающих на пляже, дети смеются, радуются, родители вместе с детьми танцуют. Безусловно, это огромный показатель нашей работы. Предупреждаю, что внутри у меня всегда шторм, как у любой женщины и девушки. И в принципе, это опасно. Остерегайтесь, люди. А ваш компаньон сегодня залетный голландец? Да, залетный голландец. Но был летучий голландец, вы знаете, это корабль-призрак. Легенда есть одна на свете. Она волнует сердце нам, где на просторе веет ветер. Корабль мчится по волнам. Он появляется, как призрак, и исчезает в никуда. Лишь за кормою близко-близко за ним ля-ля-ля-ля вода.